Всем привет, ребята! У нас сегодня такая погода. Сегодня у нас объявлен красный уровень опасности. Сегодня ожидается сильный ветер. Порывы достигнут до штормовых значений. Местами 25-28 метров в секунду. Смотрите, вот это ураган. Сегодня снег у нас выпал, ребят. В этом празднике вот такой снег выпал. Ночью он еще падал, вот видно, видите? Вот это снег, сегодня опять КДУшка, вот такая темная, большая. Вот видите, вот и зима обернулась. Сегодня -3, -2 градуса днем. Даже и по Могилевской области пройдет мороз. Еще местами сильный ветер, который достигнет до 30 местами, до 27 местами 29 метров в секунду. Пипец, вот это ураган сегодня будет, ребят. Сегодня красный уровень опасности. Красный. Вот так. Вот такая погодка. Вот как вот посыпало снега. Вот такая. Ну тут покровов практически нету. Ну тут немного есть. Вот тут. Ночью был сильный ветер. Кто вот размотал все это снег на своем пути, который тут падал. Такой у нас тут зима. Это хорошо, конечно. Я не знаю, когда это сегодня снег будет падать. Офигеть, вот это ветер! Ну офигеть! Офигеть! Все, ребят, я об этом описании напишу, об этом мощном штормовом порыву ветра. Все, ребят, сегодня повалит деревья. Пипец, он сегодня довольно мощнее. Офигеть. Смотри, сносит все на своем пути. Пипец, он меня еще и подхватывает. Порывы вообще настолько сильные. Очень сильные. Охренеть. Ёканый морей. Снег. Нормально такой. Снег нормальный. Смотрю, покров миллиметр здесь 1 сантиметр. Вот тут тоже 1 сантиметр. О, видите? Это уже тут немножко больше снежка. Тут довольно-таки снег грязный. Блин. Грязно теперь. Ну ладно, ребят, не забывайте подписаться на канал. Всем пока.